Сношеньки мои.
Ой, маманя! Чего? На мясо глядеть не могу, тошнить постоянно. А я ем всю сподряд. Точно, мне все как жернова. Ну, мать, я думаю, тут пацан будет, а там и девка. Кто там, господи? Кто дома? У нас все дома. Все стрикать, не пускать его. Пущай, боюсь, пусть, пущай. О, господи, ну-ка, сядьте, сядьте. Принесла нелегкая. Идите. Заходите, гости дорогие. Ну, кликайте, Усень, кликайте. Кишки и шамотки на печи сидели и на нас глядели. У Кондрата на дворе стоит дуб на горе, на дубу в каше, в кошеле рыба. На дороге Рига, кто будет дарить, тому сына родит. Сима, Максима, полтора шина, кудрявого, румяного, кто не будет дарить дочку, скочку, голова с кошонку, ручки соломки, ножки с лукошка. Давай, папа, пирога. Ну, хватит. Да. Больше никаких глядильщиков. Из дома ни ногой. Что на сносях, никому не сказывать, понятно? Понятно. Смотрите у меня. Ну что? Маманя, папаня, вот, кнут нашел. О, хорошая примета. Внук будет. Хорошая примета, хорошо. На кладбище не ходите. На покойников не глядите. Не буду. Порчу подсыпите. Так, на сало и не глядеть. Жирные и в рот не класть, понятно? Налегать побольше на молочко, картошечку, капустку, витамины. Полный погреб дома. Слава Богу, полный погреб. Да. Понятно? Понятно. Фёкла, это когда же нам с тобой прибавление читать? Грамотно, сейчас посчитаете. К покрову, видать! К покрову? Хорошо! Когда-когда? Маманя! К покрову! А, хорошо-то-ка! Как палочку тряпка широка, муравка расстилается, расстилается, как и вам женой, как Антон душой, похваляется, похваляется. И ради мне дочку, как и я у тебя, как и ты у меня. Все ростом да ростом, все ростом да ростом. Красотой меня, красотой меня. Красотой, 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 красотой. Умом разумом, как палушка травка, широка муравка расстилается, расстилается. Как палушка травка, широка муравка. Вот и время пролетело, незаметно, как бывает, 9 месяцев проходит, и покров уж наступает. Маманя! Чего, бабушка, чего? Моя огурочку захотела. О, господи, все огурцы поела, а? Какой скоро начнется? Наверное, маманя, будем ждать. Истинеешь, плохо получишь. Ой, не говори, маманя. Огурчиков съешь? Ой! Плохо совсем, господи! Маманя! А? Маманя, началось! Да ты что? Началось! Маманя, ты у нас! Да ты что? Господи! Садитесь!
за повитухой. Старый! Андрон, вот сюда! Быстро баню топить! А, Павлина! Куда пошел? Не в ту сторону! Господи, баню топить быстро! Так, маманя, чтоб нам не забыть с тобой, давай подумай. Хлеб на стол поставить надоть? Надоть. Соль на всякий случай? Соль обязательно. Ой. Печку натопить. Вдруг чего? Давай. Иди топи, маманя. Как вы с ножки мои? Терпите, терпите, сейчас Карповна придет, все покажу. Маманя, вот привел. Здорово, Карповна. На тебя вся надежда моя хорошая. Ой, ведь обе решились, обе. Зови, если что, сейчас Ваньку отведешь. Ты ж у нас опыт. Конечно. Ну давайте, мои хорошие. Ой. Давайте в баньку. Постойте, постойте. Помолиться надо. Давайте, святой Екатерине. Пресвятая Мать Богородица, великая Екатерина Мученица, простите все мои грехи и не дайте долго мучиться. Готовьте свои рубахи. Вдруг родятся сыновья. В них надо завернуть будет. Понятно? Две женские сорочки, если дочки. Да. На тулуп не забудьте. Положить на тулуп надо будет обязательно. И люльки, которые сделали. Понятно? Давайте. Все, несите все. Так, что, мать? Переживем нынешнюю ночь? Молиться. Будем молиться. Небось, переживем. Ой, господи! Ива! Ива! Ванька, Ванька! Держи, Ива, сыночку твою! А мы, Манюшка, положила, чтобы богатым был. Он признал вам, красотечный, весь Фёкл. Дай-ка гляну. Счастливым будет. Прав, Фёкл, в Петровскую родню. Иди, маманя, уложи, уложи. Счастливым будет, Фёкл. А моя-то? Ой, твоя мучается. Плохо, бедненькой, плохо. Тяжёлая. Прям совсем плохо? Очень плохо. Давай, веди домой. Будем дело делать. Хорошо. Давай, хлебушка нас. Клади на тулуп, чтобы пока дозорить. Погоди, Люкс, погоди. Тихо, утиши, смирника, усмири, щекотуму двери, не щекоти. Клади, Ванька, клади. Смотри. Ой, стемнеешь, головушка наша. Карповна, веди вокруг стола. Вот для каждого отведы сальцы. Вот на каждом углу отведы сальцы. Поможем, стемнеешь, поможем. Да уйди. Ты соль солона, ты соль крепка, ты соль сильна. Отпусти мои все несчастья и болести, что во черной крови. А я, Пестемеюшка, Богом молюсь, утробую ласкаюсь, от тебе, дитятка, дожидаюсь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй. Еще раз.
О, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Аминь, аминь, аминь. Ох, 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 ох. Ой, маманя, сердце мое не выдержать. Вроде снохи, а жалко все равно. Ждать, будем ждать. Ой, господи, будем Коленька хорошенький,
Прихоженький. Бабушка подходит, кашку подносит на корысть, на радость, на Божью милость, на толстые одонья, на высокие скирды. Бабушка кашку на ложки, мальчику и девочке на ножки. Что ярче солнца? Улыбка ребенка. Что нежнее неба? Сон ребенка. Что слаще меда? Имя ребенка. Что есть великое чудо из чудес? Рождение ребенка. Загадайте желание попроще, и оно непременно сбудется. За тихой рекою, березовой роще, распустится первый весенний цветок. И я загадаю желание попроще, и перекрестившись, взгляну на восток. Окрасится небо багряной зарею, и вечное солнце над миром зайдет, и белая прощение с небес принесет, и белая птица взлетит над землею, и Божье прощение с небес принесет, и что-то большое откроется сердце. Do